Это костер. Костерище для шашлыков. Папа, как тебе удалось такой костер зажечь? Ты же вроде не... Вау, круто. Давайте факел сделаем. Сейчас факел надо сделать еще. Факел. Сейчас. Обгоняем иномарку. Включи девочку в атарку. Факел. Вот, а где у тебя телефон? Давай мне его сюда. Я хочу засейвить. Кто там мне прислал? Тебе прислал на WhatsApp Коля Гр. Чё ты? То есть Горбильников, да? А чё ты?